Всем приветики, давайте в общем потоке посмотрим, что будет дальше между вами, что он мысленно хочет от вас, что он там пытается достучаться до вас мысленно. Здесь общий поток, каждую информацию берите свою, чужую брать за ненадобностью. Ну что, поехали. Ну что, какой мужчина? Который разбил вам сердце, который держал в блоках, который не договаривал, который заставлял вас ждать его. Здесь мужчина мог иметь скрытно от вас переписки с другими женщинами. Здесь мужчина выбирал. Здесь у мужчины был выбор, с кем ему остаться. Он мог в свое время сделать неправильный выбор. Здесь мужчина жалеет о том, что он вас бросил, то, что он от вас отказался, то, что он вас предал. Вы ушли от этого мужчины, вы плюнули на этого мужчину, а мужчина не согласен с тем моментом, то, что вы ушли, то, что вы отказали, то, что вы не стали бороться за этого мужчину, то, что вы не стали ждать этого мужчину, то, что вы просто поняли, какой он козел на самом деле, скрытный перец козел, да, понимаете ли? И здесь мужчина осознал и понял, что он запутался. Он сам не понимает, кого он искренне по-настоящему любит. У кого-то вы могли, женщина, уйти из треугольных отношений. Вы могли мужчину оставить с егошними чувствами, разобраться, кому его лучше будет, с кем ему лучше будет. Здесь мужчина переживает то, что Вселенная сыграла с ним злую шутку. Итог всему происходящему. Что ему надо мысленно от вас, что он там стучится в вашу дверь, когда у вас закончились отношения, почему он вас никак не отпустит и так далее. Итог всему происходящему. В июле месяце действия. Какой-то мужчина вот другой веронации, блин. Зараза такая паршивая. Так, ладно. Заикашка. В июле месяце. Итог. Мужчина боится проявления, мужчина советовался. Здесь мужчина плачет по вам, у него депрессия, апатия, переживания. Здесь пауза, стагнация. Здесь мужчина очень сильно вожделеет, хочет вас. Здесь мужчина будет выбирать между вами и еще кем-то. Но вы главная женщина. Ждите проявления. Пока-пока.